Всем добрый вечер. Я по бобру. Время 4. Место новое. Новое по бобру. Знаю, что они здесь есть. Вот пруд. Пошла вниз речка. Там все в бобрах должно быть. Чуть пораньше пошел. Хочу прогуляться по полю. Может, зайчик выскочит. Ветерок такой хороший сегодня мой. От речки в поле. Я с этой стороны попробую найти место. Там ехал по дамбе, там все залито. Погрызы, все есть. Бобров куча. И здесь никто не стреляет. Мы здесь зимой зайца гоняли. Тоже все видели там. Даже зимой видно, что бобров по реке много. Сейчас главное местечко найти. Вот там есть разливы, но они чуть дальше в глубине. Вроде нашел разлив. Погрызы. Возле плотины. До пруда вода грязная. Вот грыз. Вон дерево погрызано. Смотрю. Да. Целая плотина. Вода мутная. Лазил там, заколебался лазить. Нашел то, что искал. Так, сейчас чуть вверх пройду, вон поваленная ива. Тоже вся обгрызана, обглоданная. И вниз, в принципе, там, я думаю, еще вода поднята, разлив хороший. Сейчас место найду только. А, вон он поднимался, вон еще погрызы есть. И поле рядом, не надо далеко таскаться. Я там заколебался лазить, пока нашел, дошел. Вопрос только, откуда он приплывает. Вон его. Вон еще погрызы. Дерево свалено. Ну все. Я не буду сейчас шуметь сильно. Где-то здесь на открытом месте сяду. Поищу. Ветер вроде хороший. Лицо мне дует.
Здесь и сяду. Ладно, будем надеяться, приплывет. Прямо поваленный сел. Ветки, правда, мелкие, кустики. Но... Близко, конечно, очень. Вот здесь, в принципе, нормально простреливается. Здесь можно тоже. Отражается вода хорошо. Увижу, как приплывет. Ждем. Ай, блин. Зацепился, блин. Блять, услышал, оттуда приплывет. Видно еще было. Плывет. Блядь. Пока камеру включал. Твою мать. Блядь, снизу приплыл. Я его отсюда жду. Небольшой попер. Бля, уже вот здесь был рядом. Приплыл отсюда. Хороший бобер. Тихо. Бля. Дай ты не утони у меня. Другой бобер приплыл. Забулькал там, услышал я его. Фу. А тут еще один с другой стороны. Это уже второй бобрик. Тот шуганулся, блин, приплыл. Еще по сумеркам. Но этому хорошо досталось вроде. Сразу же.
Сразу окочурился. Вот сюда, к столику. Вот оно, дерево это. Там зеркало, там пошла вверх. Это все ручей этот. Так, ты еще. Он такой нормальный, в принципе, средненький, выше среднего, так скажем. Там зеркало большое, туда пошла. Слышал, там плюхнул тоже. А этот отсюда приплыл первый. Так я и не понял, откуда он взялся, блин. То ли с плотины, через плотину пробирается, блин, то ли как. Фиг поймешь. Так, время у нас, время без 27. Без 27. Я услышал, здесь забулькал прям рядом. Блин, через кусты вот это мелкие кусты, через них нифига не видно. Ну, смотрю, вот он здесь, башка торчит прям. Но я уже приготовился, блин, лопата такая хорошая. Я уже приготовился, сидел, блин. Слышал, что в глубине булькает. Уже устал ружье держать. Потом смотрю, блин, здесь прям буль-буль-буль-буль. Включаю, и он смотрит на меня. Хорошо. С полем. Еще один бобрик. Хороший. Лопата такая добрая. Широкая. Все. Хорошее место. Вот. Береза. Вот это и... Что это? Ива? Или ольха? Что-то не пойму. Ох ты, секреция пошла, что-то. Так, ты у меня готов. Добренький бобрик, хороший. Ладно. Сейчас вытащу, включусь еще раз. Так, сейчас взвешу. Да, бобрик добрый. Лопата такая, вообще хорошая. Я думаю, килограмм 23 где-то, может. 26 300 где-то. 26 килограмм. Нормальный кабанчик. Сейчас здесь вот на дерево повешу, раскидаю и до дому. Завтра по зайцу.